Всем привет, друзья! С вами Хами, а это игрушка под названием 911. Здесь мы играем за маленького мальчика, который заблудился в метель. И его похитил... Его похитил маньяк с головой свиньи. Вот он нас посадил в клетку. Не буду думать, что здесь вообще происходило. Будем просто пытаться выбраться отсюда. Ага. И что мне это дало? Опа, отмычка. То есть это сделать вот так, да? О, супер. Главное не забыть вернуть все на свои места. Серьезно? Это что, как метель, что ли? Что тут? Ага. О, много текста. Так, понятно. Про маньяка, короче, тут все рассказано. Не пойми, что здесь. Здесь тоже не пойми, что. А вот тут маленький ящичек. О, ножницы какие-то. Какой-то сейф с замком. Ага. Пароль искать, да? Тут ничего нельзя взять. А ящик? Ну, заперто, понятно, как обычно. О, ключик, ключик. Понятно. Свеча. Тут может что-то опасное лезть голыми руками. Ага, окей. Тут что-то. Что-то, что это? Вода, которая нам ничего не дает. Рубильник. Нет питания. Это что такое? Опа. Ага. Я поняла, куда это. Ключик. А ключик, наверное, отсюда. Нет? Да, это точно метель. Так. А ножовкой, наверное, вот сюда, да? Да. Черт, черт, черт! Он сейчас придет. Да, это точно метель. Ага. Ё-моё. Нужно срочно возвращать. Только бы не заметил, что я выходил. Только бы не заметил. Так, сейчас. Все. Я не выходил. О, вот он. Чего? Вроде все на месте. Те же самые фразы. Серьезно? Он бы хоть что-то новенькое сказал. Точно ушел? Да. Что тут? Ух ты. Предохранитель. Сухая тряпка. Ничего. Просто дверь, да? Это что? Что не так все работает точно. Давай. Вот. Мокрая тряпка. Походу на этой стенке что-то будет написано. Какое-то послание. 281. Сработало. Да ну. Ох, как шумно. Он там не придет сейчас?
Что, серьезно? То есть он палочку железную услышал, а вот этот шумный сейф он не услышал? Так, ключ от чего? От этой двери? Нет. Может, от этого? Только не говорите мне, что это от этой двери. Если да, я сейчас это... Да ну! И чё, прям так просто все? Ой, ёшки. Сейчас будем бегать? И... Так, надо как-то... Вот так. А, ключик. О, походу выход, да? Ручка под напряжением. Да ну не. Может, отсюда ключ? Что за шкаф? Веревка. Ну-ка. Что это такое? Какие еще пятнашки? Вы издеваетесь? Вот тут от маньяка бегаем, а я тут пятнашки, блин, решаю. Ё-моё. О, все. И? О, нет, он крутится. А что это тут? Собственность Фрэнка Флауэрса. Надписи на логотипе. Механизмы Бейтса и Миннесота. Чего? Непонятно. А ты откуда взялся? Еще где-то? Так, что тут? Дорогой Фрэнк, с 8-м днем рождения. Желаю тебе вырасти здоровым, достойным юношей, найти свое место в жизни и не запятнать имя нашей семьи. С любовью, тетя Марта. Такой подарок засуньте себе знаете куда? Я бы сказала. Но не скажу. На, боже. Во. Да я гений. Да иди нафиг. Что? Икона. Помни, поступай по праву, а не действуй силой. Да идите вы. Знаете куда. И зачем мне эта икона? Или это типа намек на то, что отсюда не выбраться, и мне остается только молиться? Что здесь такое? Ой, опять куча текста. Да. Угу. А, смазка. Смазка для вентиля. Все, окей. Чтобы что? Твою же. Черт, черт. Он сейчас придет. А? Ничего, я просто ничего не придумала. Для чего это было? Ага, отверточка. Открыть вот это вот. Серьезно, каждый на это тыкать.
И что надо тыкать? Вот это? А какое что надо было? И он не услышал, как я вот это тыкала? Серьезно? Ну, окей, ладно. Так. Нужно чем-то подпереть дверь. Подпереть? Вот так? Попался. Думаешь? О, ключик. О, открываем. Бежим. Бежим. Бежать, не оглядывайся. Беги. Продолжение следует. А стамеска икона нам для чего были нужны? Зачем? Ну что ж, друзья, на этом все. Не забываем подписываться, ставить лайк, а также в описание заглянуть под видео и подписаться на мой телеграм-канал. С вами была Хами. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.